Небесные сотни. Рассказать о всех у нас не хватит времени, но каждый из вас может ознакомиться с ними благодаря книге Небесная сотня. Это книга редкая, книга посвящение погибшим героям. Они все очень разные. Если бы не Майдан, они бы никогда не встретились. Это Он объединил их, сделал побратимами и воинами света. Это книга о том, как человек, оказавшись в водовороте истории, ценой собственной жизни, способен на эту историю влиять. И сейчас мы хотим познакомить вас с несколькими страницами этой книги. Иван Наконечный, 83 года, пенсионер, отставной офицер военно-морских сил. Он хотел быть самообороне, но ребята его не брали. Возраст, сами понимаете. Но он у них был талисманом. На Майдан герой Небесной Сотни Иван Наконечный впервые пришел в ноябре, после разгона студентов. С тех пор, несмотря на протесты и уговоры родных, ходил туда каждый день. 18 февраля, во время противостояния на Институтской, 83-летний активист получил тяжелую травму. Более двух недель был в коме. Но спасти его жизнь медикам так и не удалось. Николай Дзявульский, 56 лет. Учитель. Николай Дзявульский отправился в Киев сразу же после силового разгона студенческого митинга на Майдане независимости 30 ноября. С тех пор домой, в Шепетовку. Приезжал всего пару раз на Рождество и Новогодние праздники. С самого начала антиправительственных протестов Дзявульский оказался в числе тех, кто ратовал за евроинтеграцию. Приехав в Киев, в первые же дни Евромайдана, Николай постоянно находился в эпицентре событий. Лично встречал, провожал и опекал земляков из Шепетовки, приезжавших на Майдан. 20 февраля на, ули... на улице Институтской пуля снайпера попала Николаю Дзявульскому прямо в сердце. Сегодня в Шепетовке 56-летнего учителя, героя Небесной Сотни, вспоминают как человека, Котрий іскренніч дав змінити свою страну. Антоніна Дворянець, 61 рік, пенсіонерка. Перша жінка Небесної Сотні померла 18 лютого. Вона жила майданом, згадує про Антоніну Дворянець її чоловік, Іван Григорович. Уперше вона разом із дружиною вийшла на мітинг після побуття студентів в ніч на 30 листопада. Потім він повернувся на роботу, а дружина-пенсіонерка бувала там майже щодня, допомагала на кухні будинку правспілок, прибирала на вулиці, привозила з дому бутерброди. Тіло Антоніни Дворянець було знайдено на одній з барикад на вулиці Інститутській. Жінка кинулася захищати хлопців, яких були вербівці. Її теж вдарили. Більш жінки ніхто не бачив. Реднитосины знают не обстану, а не притча смерти Антонины Творянец. Владимир Кульчицкий, 64 года, пенсионер. 18 февраля герой Небесной Сотни Владимир Кульчицкий пришел на Грушевского рано утра. Пришел вместе с сыном Игорем, чтобы поддержать мирное наступление Евромайдана на Верховную Раду. Уже через несколько часов митинг превратился в кровавые уличные бои. Сын с отцом находились на первой линии обороны. Подавали камни, коктейли молотов и покрышки. Вдруг Игорь услышал. «Коридор тяжелый!» Четыре человека не слетело. Потом оказалось, это был отец. Сын узнал его, когда Владимира уже не сменила его. Надеялся, что он жив. Рассчитывал, что кровь на лице просто от какого-то удара или падения. Не больше. 38-летний сын и сейчас вспоминает те минуты со слезами.